И близких тоже, да. Песня, в общем-то, так и называется «Шенка». Да! Мне, естественно, понадобится, как уже многие знают, помощь зала. Те, кто эту песню ни разу не слышал, вы подключайтесь. Нужно будет громко и вовремя орать единственное слово по-английски. Он звучит как «Шотган». В компьютерной игре играют все. Даже те, кто не знает английского языка, это слово точно знают. «Шотган». Давай, there's your only thing you got.